День, дорогие друзья! Меня зовут Алексей, я менеджер по подбору персонала в компании «Губернатор». Сегодня хочу познакомить вас с нашим сотрудником и рассмотреть компанию «Губернатор» глазами действующего агента. Олеся, отдаю тебе слово. Добрый день, меня зовут Олеся, я агент по недвижимости компании «Губернатор». Олеся, ключевой вопрос. Почему сфера недвижимости? Сфера недвижимости для меня очень интересная сфера. Во-первых, здесь очень хороший доход, постоянное саморазвитие и самореализация. Многие думают, что в этой сфере нет денег. Скажи, так ли это? Я не соглашусь, все зависит от нас самих. Если человек хочет заработать, он заработает, а компания «Губернатор» дает все инструменты для того, чтобы ты быстрее заработал. А тогда такой вопрос. Почему именно «Губернатор»? Ну, потому что из всех компаний города я считаю, что здесь самый современный офис в самом современном здании в центре города. Здесь свое персональное рабочее место, где тебе никто не будет мешать. Очень удобная программа Bittrex, где ты ставишь себе задачи и по полочкам все расставляешь, план на день. Ну и хороший коллектив и наставники отличные, которые всегда помогут. А коллектив, вы друг другу помогаете, я так понимаю, вместе работаете с ними? Конечно, мы друг другу помогаем, подсказываем. Где-то даже, может быть, и вместе на показы выезжаем. Это здорово, друг другу помощь. Это Конечно. Скажи, пожалуйста, как выглядит тогда твой рабочий день? Мой рабочий день начинается еще, на самом деле, до прихода на работу, потому что я в своей программе Bittrex ставлю себе задачи на день, будь то у меня сделка или показ, или обзвон клиентов. Все зависит от рабочего дня, от планов. То есть ты постоянно находишься в движении, то есть не сидишь на месте? Я постоянно нахожусь в движении. Целый день я в офисе не сижу, потому что у меня и показы, и оценки, и встречи с собственниками, и с застройщиками. То есть день проходит очень насыщенно и интенсивно. А сколько у тебя сейчас сделок в работе? Ой, у меня сейчас порядка 10 сделок, но я на этом останавливаться не собираюсь. Вот смотри, многих пугает, что тут нет оклада. Скажи, как это влияет на твою эффективность и в целом на продуктивность работы? Я считаю, что наоборот, на продуктивность работы это очень хорошо влияет, потому что когда нет оклада, человек пытается быстрее и качественнее работать, чтобы быстрее получить доход. Скажи, насколько ты кайфуешь от работы? Очень кайфую от работы, мне очень нравится, я здесь самореализовалась, постоянно проходят тренинги, обучение, общение с какими-то новыми людьми, собственниками, застройщиками. Очень интересная работа, продуктивная и доход хороший. Вот скажи, постоянно к нам приходят кандидаты, начинающие специалисты, которые хотят пробовать у тебя в этой сфере. Вот что бы ты им посоветовала на начальном этапе? Посоветовала не бояться, потому что незнание – это страх. Если человек чего-то не знает, значит у него возникает страх. Здесь вам помогут опытные наставники, вас никто не бросит. Здесь проходит отличное двухнедельное обучение. Нигде, я считаю, такого обучения нет. То есть, ну и на первом этапе вам помогут и наставники, и коллеги по работе. Ну да, у нас на обучении, как я помню, прикрепляется наставник, который помогает каждому нашему агенту, даже на протяжении 3 сделок, последующим после обучения. Наставник работает с каждым нашим кандидатом. Тогда давайте, ребят, подытожим. Скажу так, что у нас открыты сейчас вакансии, то есть те, кто хотел попробовать себя в этой сфере, приходите по ссылочкам ниже, оставляйте свои отклики, я обязательно вам каждому перезвоню. То есть вакансии специалист по продаже недвижимости, вторички, новостройки, также есть юристы, HR-специалисты, руководители дел продаж, поэтому не теряйте время, кто хотел себя попробовать, переходите, будем рады вас видеть.